Поезд из Киева встречали не только горожане, но и представители власти города. Около 50 человек сошли на родную землю Севастополя, где ждали их цветы и объятия близких людей. Нина Продникова и ее соратники находятся под большим впечатлением от увиденного на площади независимости. Они уверяют, все, что показывают и рассказывают журналисты некоторых средств массовой информации, искажает действительность и далеко от реальности. Это очень страшно. Действительно, там стоят вахабиты, там стоят вооруженные до зубов боевики, там стоят люди, которые to каждый э, парень или мужчина имеет в руках черенок заточенный внизу. Это страшно. Дубинки, палки. Э, у них, когда же вот депутат Поруби, я его, когда мы пришли на э, день Святого Николая поздравить, как бы показать, что мы мирно, давайте обниматься, давайте целоваться, давайте мы люди, мы за единую нашу сильную Украину. Э, и у него под э, курткой тоже оружие. Каждый с оружием. Это страшно. По словам Дмитрия Сандрикова, люди, стоящие, как говорится, по ту сторону Майдана пришли туда не за идею. Скорее всего, это фанатики. Люди, которые под экстази, люди под, под, психотропные. потому что так идут только фанаты. По ночам, по ночам они пытались к нам прорваться, взять штурмом наш палаточный городок. И вот просто мы когда вставали, вот именно в поддержку охраны, когда шли и смотрели, но ну, они такое ощущение, или не почему-то, вот у них глаза стеклянные, они как зомби все просто-напросто. И вот это вот непонятно зачем, что я просто не знаю, там их вот, ну, действительно, чем-то пичкают. И мы неоднократно слышали, когда вот в метро ездили, там, ну, там, в город скупляться, там, какие-то продукты, слышали то, что им и спиртное там раздают, и то, что они там, э, ну, как, как сказать, мародерством занимаются, там даже была такая фраза «Майдан заплатит». Именно то, что вот они заходили в супермаркет, воровали, ну, вот набирают и выходят, и говорят «Майдан заплатит».